Всем доброго дня! А у нас сегодня на улице была метель. А у меня как раз есть стихотворение «Ноябрь, метель». Пока я собиралась его распечатать, метель прошла. Но зато теперь я его прочту. Итак, обещанное стихотворение. Ноябрь, метель. Зима пришла без приглашения. Открою дверь и прогоню свои сомнения. Свеча горит, тень бродит в комнате по стенам. Люблю тебя. Любовь течет по тонким венам. Твой поцелуй съел на губах мою помаду. Люби меня, любимый мой, тебе я рада. Зима спешит все черное покрасить в белый. Луна не спит. Снег во дворе ласкает первый. Ледком мороз сковал в своих объятиях реку. Метель всерьез приревновала ветер к снегу. Любимый мой, погладь меня своей ладошкой. Люби меня. Душа урчит, как будто кошка. Стихотворение это я написала 9 лет назад. Это одно из практически первых моих стихов. А сейчас еще прочту одно стихотворение. «Не выпрашивай» называется. Не выпрашивай. Без любви умирают, и с любовью во тьму улетают махом. Если хочешь, то хочешь, потом не реви, не зови. Можно жить без любви, в любви. Слезы льются тогда, когда твою боль впитала вода. Не выпрашивай, оставайся сама собой. Эта боль прорастет и станет травой. Ну, на этом пока все. У меня вот еще цветут фиалки. Обожаю фиалки. Пока-пока. Всего вам доброго. Берегите себя и своих близких. Сегодня у нас пятница, 13 ноября. Пока-пока.